Это чайник Assassin. С его помощью можно наливать разные напитки. Смотри, вот желтый напиток, а вот синий напиток. И вы выбираете напиток, закрывая либо это отверстие, либо это. Чтобы показать, как это работает, я сделал прозрачную 2D-версию. Смотри, если я закрою это отверстие, синяя жидкость не сможет выйти. Если я закрою это отверстие, тогда желтая жидкость не сможет выйти. И на самом деле есть третий напиток. Если я открою оба отверстия, я получу зеленый напиток.